Друзья, привет! Легкий комментарий по поводу, когда начинает скрипеть сиденье водителей в новой машине. Вот не знаю, как у вас, у меня это началось, сейчас расскажу когда. Всего 1551, даже где-то на 1400 я заметил, что начинается такое легкое поскрипывание кресла. Ну, так его сымитировать сложно, когда машина стоит так вперед, назад, влево, вправо. Но когда ускоряешься или тормозишь, есть какая-то сидушка верхняя от нижней, я бы сказал, она расходится немножко и поскрипывает. Именно не вот это, что кожа там, допустим, да, а именно такое поскрипывание, я так понимаю, где-то там внутри корпуса, корпус. Первое я такое заметил где-то километров на 700, потом оно прошло, и сейчас вот где-то 1400-1500. Я думаю, это связано с температурными перепадами, то есть нагревается очень сильно, получается, внутри салона, сколько там, 30, я не знаю, 30 с чем-то градусов, да, там у нас до 40 градусов бывает температура, а потом включаешь кондиционер, и оно охлаждается там, допустим, до 22, до 24, и вот эти перепады, то нагревание, то охлаждение, я думаю, это приводит именно к такому эффекту, что немножко есть поскрипывание. Конечно, я ожидал, что поскрипывание появится где-то, ну, я не знаю, там, на 50 тысячах, допустим, километров. А тут получается, что буквально первые месяца использования и появляется такая вот штука. Как у вас это происходит, если вы брали новую машину, когда у вас начинали скрипеть сиденье водительское, ну или там другое сиденье? Интересно узнать мне ваше мнение, пишите в комментариях. Пишите отзывы. Будем следить дальше, что будет происходить с этой машиной. Счастливенько.